Я думаю, вы также заметили, что эти симптомы все усиливаются ночью. Поэтому если вы услышите такие симптомы ночью, то это 100% ларинготрахеит в любом случае. Почему они усиливаются ночью? Потому что ребенок лежит горизонтально, спит, да? Ребенок лежит, спит горизонтально, и это усиливает кровоснабжение и усиливает отек гортани, собственно говоря. Вот. Дальше что нам, собственно говоря, делать-то нужно, да, для того, чтобы спасти ребенка? Потому что я, как говорила уже, вы первый, кто может это сделать. Первые, до приезда скорой помощи. Конечно же, первый момент– это сохранять спокойствие, потому что если вы паникуете сами, то, конечно же, ребенок будет паниковать, понятное дело. Обязательно возьмите его на руки, либо подложите 2-3 подушки, если он на кровати лежит, либо посадите его. Потому что, когда вы его приподнимаете, отек уменьшается в любом случае.